камеры и легли спать, произошло просто необъяснимое, и на самом деле нам жутко повезло. Дело в том, что нас сорвало с якоря. И мы, слава богу, остались живы, потому что мы стояли рядом с белой скалой, как вы помните. Нас могло просто вынести на нее, но нас начало уносить в море. Хорошо, что капитан у нас опытный, и он быстро сориентировался и перешвартовал как бы нашу яхту на стоянку, в порт. Мы спали, даже ничего не заметили. Мы были просто в шоке, когда мы проснулись и увидели, что мы